Джонни у нас болеет хоблом, то есть это хроническая обструкция легких. Вот, ну как я уже говорил ранее, Джонни он у нас не молодой конь, и ему где-то 15 лет. Точно возраст не знаю, потому что он был подарен был. Вот, поэтому мы на него надели вот такой потник и укол ставили. Недавно ставили бицилин 3. Ну, как видите, мне помогло